Это Prius, двигатель 2ZR FXE. Всем здрасте. В общем, так стучало в течение месяца на холодный двигатель около минуты. Стук надоел, и нужно было с чего-то начинать. Заменил масло, как полагается, налевка. Добавил с маслом присадку для гидрокомпенсаторов. Поездил. Результат не помогло. Дальше мастера по коробкам посоветовали заменить свечи, так как, вероятнее всего, стучит демпфер в коробке из-за сильной вибрации и троения двигателя. С заменой свечей и промывкой инжекторов вином проблема ушла. Надеюсь, это видео кому-то будет полезным. Всем добра!